Блистательно, полувоздушно, смычку волшебному послушно, толпою нимф окружена, стоит Садовская. Она, одной ногой касаясь пола, а другою медленно кружит, и вдруг прыжок, и вдруг летит, летит, как пух из уст Эола, то стан совьет, то разовьет, и быстрой ножкой ножку бьет. Все хлопает, полубенцев ходит, идет меж кресел по рядам, двойной ларнес косясь наводит на ложу уже всех знакомых друзей. Здравствуйте, здравствуйте, Александр Михайлович и Наталья Михайловна. Здравствуйте. Такой подъем такой душевный вы привозите в нашу республику. Здравствуй, балет. Здравствуй, Стерх. Здравствуйте, наши дорогие друзья. Спасибо. Спасибо. И творческие головы Натальи Михайловны Садовской и Леры Львовны Габышевой посвятить 5-й юбилейный фестиваль «Стерх» новым именам. Она тоже поддается рифме, и в школе Андрей Савич почитал стихи, и одно четверостишие, которое предлагаю сделать девизом 5-го нынешнего фестиваля «Стерх». Смягчается времен суровость, теряют новизну слова, талант — единственная новость, которая всегда нова. Bien que le corps exulte. Mais finalement, il nous fallut bien du talent pour être vieux sans être adulte. Mon doux, mon tendre, mon merveilleux amour, de l'aube claire jusqu'à la fin du jour, je t'aime encore, tu sais, je t'aime. Et plus le temps nous fait cortège, et plus le temps nous fait tourment. Mais n'est-ce pas le pire piège que vivre en paix pour des amants? Bien sûr, tu pleures un peu moins tôt, je me déchire un peu plus tard, nous protégeons moins nos mystères. On laisse moins faire le hasard, on se méfie du fil de l'eau, mais c'est toujours la tendre guerre. Oh mon amour, mon doux, mon tendre, mon merveilleux amour, de l'aube claire jusqu'à la fin du jour, je t'aime encore, tu sais, je t'aime. Нуриева, Болдинская осень, до сих пор Нижний Новгород, Воронеж. Так что я преподаю в школе Лавровского, в Институте русского театра, преподаю историю балета, историю театра. Я очень люблю Якутию. Я приезжаю сюда как домой. Среди шедевров 20 века спектакль, названный его создателем, петербургским хореографом Борисом Эйфманом, «Красная Жизель». И посвящен он великой русской балерине Ольге Списивцевой, которая родилась в 1895 году и прожила без 400 лет. Танцевала на сцене Мариинского
тогда Петроградского театра оперы и балета, в самое тяжелое время с 13 по 24 год. Балерина удивительной фактуры внешних данных, с ломкими и стаивающими линиями. Балерина, которая наследовала искусство романтизма, но вместе с тем, может быть, в соответствии со временем, которое было за окнами театра, посвящавшая каждую свою роль теме необычной, теме гибели идеала, теме увядания и уничтожения красоты. Ее мужем был Борис Каплун, чекист, племянник комиссара Урицкого. И в 1924 году он помогает ей уехать в Европу. Ольга Списивцева начинает танцевать в антрепризе Сергея Дягилева, выступает даже в дуэте с Вацлавом Нижинским, танцует с ним знаменитое «Видение розы». Жизнь ее складывается непросто. Из Петербурга она увозит с собой за границу не только блистательный багаж технический, не только свою тему совершенно особую в мире балета, она увозит еще и ту душевную боль, которая будет сопровождать ее долгие годы. Заслуженные артисты России, лауреаты международных конкурсов, солисты Санкт-Петербургского театра балета Бориса Эйфмана, Елена Кузьмина и Юрий Ананян. Дуэт на музыку Чайковского из балета «Красная Жизель». природе народа Якутии есть замечательная вещь, такая целомудренность и какая-то глубокая нравственность, заложенная предками. И вот я наблюдаю артистов молодых, и я вспоминаю тех артистов, с которыми я работал многие годы с удовольствием. Вот у них есть какая-то самоотверженность, отдача, необыкновенная музыкальность, чувство стиля. И вот как-то все это говорит о какой-то особой тонкости душевного и духовного мира людей Якутии. Поэтому мне кажется, что классический балет нужно поддерживать, нужно стараться его поднять на более высокую
ступень, потому что это залог нравственности и залог того, что наши дети будут созидать этот мир, а не разрушать.
«Свадьба Авроры». Это третий акт и апофеоз из балета «Спящая красавица». И вот здесь тех волшебных и таинственных мгновений много, потому что свадьба здесь – это образ мира, это феерия, это торжество волшебных сил, как партии Авроры. Заслуженная артистка России, лауреат международных конкурсов Елена Князькова, дирижер Владимир Непорожний, дирижер Сергей Розенков. Я не знаю, что такое счастье. В принципе, никогда никто не может дать, дать точное определение этому слову. Но вот в те моменты, вот, когда ко мне кто-то приходит на сцене, я это понимаю, это счастье. Это где-то между землей, между небом, где-то не вижу ни софитов, ни залов, ничего. Вот музыка, она во мне, и я вместе с ней. Я вот говорю, у меня мурашки по коже идут. Это правда, истина. Со «Спящей красавицей» я побеждала на международных конкурсах. «Щелкунчиком» я получала признание как лучшая исполнительница. За «Спящую» я тоже получала подобное признание. Поэтому как-то вот это действительно стал талисманом, что ли, этот балет. Низкий поклон нашим генеральным спонсорам. Это Туймада Даймонд, это Якутская энерго, это, конечно же, Алмаз Эргиенбанк. Вложено много энергии. Сейчас эта энергия лучится, вселяется в сердца наших земляков, в сердца наших дорогих гостей.